просто по предупреждению, что второй раз не нарушать. Вот я из Грузии, да? Первый который что, вот это дорога не установлена на месте. Что, что? Если вы перейдете дорогу, не установлена на месте, то возможно можно предупредить. Не, смотрите, вот это все всякое вот это то, что началось, да, можно общаться. Это, во-первых, установилось в Грузии, во-первых, от, оттуда все это началось. Это Ну, вот это вот. По мере установить на дороге и абсолютно Камера. все, да? Вот. У нас, например, когда вот, вот такое маленькое нарушение, просто делает предупреждение, вот приходит и говорит, я извиняюсь, но я вас прошу, но не нарушайте следующую стало. Я серьезно говорю. Но если вы поймете, как по-человечески, да, я уважаю вашу работу, что я всего лишь метр переехал вот это полосу, в перед ним я должен быть состоялся. Да? Случайно получилось так, я даже руки поднял, да? Если сможете, простите, меня, почему Никто вас не наказывает. Нет, Вас, раз... да и не наказывает. Вам только поясняют, как надо вам заполняться, и как вам надо ехать. Не, я... больше, а есть ступление. Станьте, пожалуйста, до ступления. Вы понимаете, Доехать, что каждый вас не знает, но это... Вы знаете, да? Да. Знаете. Почему как... не выполняете? Что? Чего не выполняете? Я извиняюсь, я... Почему не выполняете? Требования Трембл... линии. 1.12 стоп линия. Скажите, пожалуйста. Я нарушу правила. Я не говорю, что не нарушу. Почему это получилось? Это случайно получилось. Случайно убивает один метр переехал по лозу. Нет, мы вас не наказываем. Мы объясняем, да. что так ехать нельзя. Стоп линия для чего? Чтобы выполнять ее. Чтобы стать да. автомобилем до стоп линии. Да. Вы согласны? Да, я согласен. Вы сдалека едете? Я из Днепропетровска еду. Куда я... вам ехать? Е... Значит, Владимир Ильич, пускай человек едет. Будьте важны и внимательны. Понимаете язык? Станьте, будь ласка, до вступления, Почекайте, подождите зеленый сигнал. Вас ГАИ не будет останавливать. Вы да согласны? Лучше, вы ушли? Да. Все, я думаю, что больше не будет нахуй, да? Я тоже думаю. Потому что это жизнь людей. Будем.